что делать, если инструменты конфликтуют в миксе? Ну, самый лучший способ это, конечно же, переписать аранжировку, именно переписать конфликтующую партию. Также это прописать мьюты, чтобы конфликтующие инструменты не играли вместе. Выбрать наименее важный инструмент и просто сделать его тише по громкости. Также можно эквализировать инструменты так, чтобы они занимали разные частотные полосы, либо спанорамировать конфликтующий инструмент подальше от другого инструмента.